Вот несколько слов про работу с камерой, то, с чем столкнулись, какие отзывы. Значит, хочу сказать про шкафы «Стимул». Отличные машины, великолепные. Говорю это не в целях рекламы, а исходя из долгое время работы с ними. Что могу сказать по зональности? С закрытыми заслонками зональность отсутствует. Это было проверено 5 датчиками дополнительными, которые были установлены в машине. С закрытыми заслонками зональность не установлена. При открытой заслонке появляется зональность пропорционально открытию заслонка, но не более 0,2 градусов Цельсия в разных углах машины. Это замечательный результат. Что касается точности поддержания температуры и влажности, контроллер вполне обеспечивает это. И машина работает неплохо. Да, хочу добавить, что находимся в крупном фермерском хозяйстве в Московской области. В принципе, давно уже работаем, уже не первый год, года 3-4. Начинали Будем продолжать. с поставок 4000-х, по-моему, даже 8000-е ставили. Я думаю, не за горами и промышленные камеры. Это второй зал еще есть. Можно пройти посмотреть выводной зал. Пойдем. Один из наших выводных залов. На самом деле их два. Стоят везде машины 8000-й инкубатор и 4000-й инкубатор. Почему разные? Для увеличения гибкости. То есть, когда надо использоваться 8000, когда надо использоваться 4000, иногда используются вместе. Ну, для закладок таких, да, равномерных. Что хочу сказать о выводных шкафах «Стимул». Сейчас мы видите решки, очень удобно. Очень удобно. Машина легко моется, что очень важно для выводных машин. Открытие теплообменник. Во-первых, обеспечивает очень эффективное охлаждение машины. Во-вторых, обеспечивает обеспыленность воздуха. То есть весь пух собирается на специальном фильтре, который находится сзади машины. Пухосборник, да, такой? Да, вентилятор эффективный. В общем, я очень доволен этой машиной. Мне приходилось работать даже на импортном оборудовании, причем на новом импортном оборудовании. Вот по выводным шкафам я скажу, что «Стимул» на порядок даже лучше, чем хорошая, не буду называть модель, но со всей ответственностью скажу, что «Стимул» превосходит эти импортные шкафы. Ну, у вас так, Вадим Евгеньевич, вот, максимальный объем единоразовой загрузки какой вы планируете достичь в этом сезоне? Вообще планируем 32 тысячи. Единовременно, да? Единовременно. Ага. Для фермерского хозяйства так прилично достаточно. Ну, мы стараемся расти. Тут Это- самое главное еще дать качественных цыплят, потому что достаточно человеку один раз дать плохую птицу, и больше он к тебе не обратится. И более того, еще будет нанесен удар по престижу хозяйства. Поэтому качество цыплят всегда должно быть на первом месте. Даже в ущерб проценту вывода, если такой выбор стоит. Ну да, если работать по всей России, как бы, да, чтобы Да, конечно. были возвратные клиенты. Я так понимаю, здесь еще будет стоять и в инкубационном, и в одном залах общеобменная вентиляция, да? Да, вот сейчас как раз мы ее заказали, ее уже поставили, и завтра мы начинаем монтаж. Вентиляцию производил тоже так же «Стимул». Да, вентиляция тоже была заказана у «Стимула», потому что компания порядочная, всегда выполняет все, что обещали, всегда помогает в обслуживании, если возникают вопросы какие-то. Поэтому работаем плотно с ними. Все, спасибо. Всего доброго.